Все, наверное, знаете, насосная станция серии MQ. То есть, чем она хороша? Она хороша тем, что она имеет маленькие габариты. То есть, это готовая станция, вам не нужно большие баки ставить. Насос имеет тихую работу. То есть, двигатель у него находится в водяной рубашке. За счет этого он тихо работает. Здесь он многоступенчатый, у него 4 рабочих колеса, либо 3. Есть две модели, либо 3,45, либо 3,35. Работает по протоку, то есть в краник отеля она включилась, давление упало, краник закрывает и он анализирует, что нет расхода воды и выключается. Плюс встроенная защита по сухому ходу, если вода пропала, он сам, он сам, он сам, он сам выключается. Он имеет маленький, маленький ядробак на 200 грамм, то есть ему в принципе это достаточно. Есть две модели, 335 и 345, в зависимости от потребности. Идеальные использовано, это повышение, повышение, давления, там, либо в частном доме съемка. В принципе, он является самовсасывающим, может поднимать воду с колодца, либо же с неглубоких скважин до 8 метров, до 8 метров глубина. И в него патрубки, то есть, если где-то нету целостности, вы можете его подрегулировать. И идет продажа с, со устроенным обратным клапаном.